Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Все наши программы так или иначе касаются всегда одной самой главной темы – нашей жизни. Мы ищем ответы на вечные вопросы, как правильно жить, потому что, как говорил герой известного произведения, жизнь одна, и прожить ее нужно, чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы. Кэрол Морган, известный практикующий психолог, провела исследования, в которых выявила ряд признаков того, когда мы бесполезно проживаем дни и даже не замечаем этого. Мы тратим жизнь впустую, утверждает она, если слишком много жалуемся. Есть люди, которые постоянно недовольны жизнью, и они никогда не прекращают говорить об этом. Их жалобы ничего не меняют, а лишь распространяют вокруг себя негативную энергию. Если вы один из них, попробуйте сегодня говорить только о том, что вы любите, а не о том, что вам не нравится. И результат не заставит себя долго ждать. Жизнь проходит мимо, если мы не питаем свой ум, не растем, не развиваемся как личность. Такое состояние можно сравнить с прудом, который в отсутствии течение затягивается тиной. Это происходит и с нашим умом, если мы не сохраняем его активным и не изучаем новые вещи. Если мы тратим слишком много времени на вещи, которые этого не стоят, то в это время тоже можно вычеркнуть. Все, что забирает наши мысли, видеоигры, телевизор, интернет, телефон, много еды, алкоголь, все это не приносит нам пользы и не ведет к лучшей жизни. Вы тратите напрасно время, если не планируете свое будущее и проводите слишком много времени с людьми, которые не способствуют вашему росту. Окружите себя людьми, ориентированными на успех, чтобы стать одним из них. Жизнь проходит впустую, говорит психолог, если вы слишком много зависите от телефона, тратите деньги на ненужные вещи и не заботитесь о своем здоровье. Попробуйте найти что-то такое, что вы любите делать. Откройте для себя нечто по-настоящему волнующее и занимайтесь этим как можно больше. Всегда помните о том, что никто, кроме вас самих, не способен изменить вашу жизнь. Только вы сами можете настроить себя, заставить что-то делать и поверить в это. Генри Форд сказал однажды: независимо от того, что вы думаете, можете вы или нет, все равно вы правы. Если вы говорите себе, что вы недостаточно умны, чтобы получить повышение или начать бизнес, это правда. Если вы говорите себе, что для перемен вы слишком устали, это правда. Что бы вы ни говорили себе, это становится вашей действительностью. Держите мысли под контролем, и жизнь начнет им соответствовать. Думайте, размышляйте и не останавливайтесь. Помните о том, что по этой жизни мы пройдем лишь однажды. Будьте счастливы сегодня и всегда.